Гэты дзень пачынаўся, як іншыя дні, пачынае ад веку прырода. Ужо збіралася сонца з'явіцца зямлі, як паўсюль і заўсёды з усходу. Толькі было парушана с промнем слабым тишиня тога сумнага ранку. Незвычайной покуль что гамонкой чужой подрыпенье войсковых фурманок. Эй, вставайте, поручик, проснуться пора, от души вас, мушер, поздравляю. Вон на западе башни так то коротня или городня, я точно не знаю, неважно. А важно, что больше конец и начало победным попойкам. Генералы пусть рвут триумфальный венец, мы ж поделим литвинок и полек. Вам литвинка, мне полька. Суворову крест, у него ведь крестов тех немного. Да, кому-то сегодня ласкать их принцесс, кому и до Сибири дорога. Так они к вам и бросились с балконов и крыш в зажигательной радостной полике. Ой, боюсь, от благодарных их чувств полноты оскопят еще нас ваши польки. А, вы сегодня не в духе, поручик, пардон, и ногой черт будил вас, не знаю. Так, быть может, по-вашему, зря наш поход, так не чужое, свое возвращает. Вот городня стоит, или все ж городня. Ну, русский наш городок позабытый. Сколько храмов латинских неплохо, видать, обустроились в нем иезуиты. Но теперь уже времени хватит вернуть нашим братьям нормальную веру. Не забудьте еще про свободу, мой друг. Вам встречались уже кассинеры? А, нашли кого вспомнить. А давайте пари, что сегодня, вот прямо после восхода, зазвонят в нашу честь всех церквей звонари. В честь подаренной нами свободы будут нам присягать этих мест сыновья и от наших штыков ждать защиты. Мы ни пяди земли этой не отдадим, она нашей кровью полита. Пусть поляки с женами все потом переврут, слава нашим полкам обеспечена. Мы уедем, умрем. Нас, возможно, убьют, но Россия тут будет навечно. Засынала городня под гуки еще не зусім зразумелые мовы. Як завсёды на заход святло дышло, ночь прийшла, як звичайно, з усходу.